так вот мы гуляем с собачкой почти каждый день. Эти холмы, они в 20 минутах езды от нашего дома. Не горы, еще предгорье, а за ними уже начинается скалистая гора. Вот мы сюда приезжаем. И по часику, по два, каждый вечер бродим. Эх, жалко солнце. Прямо мне глаза светит. Никак от него не отвернуться. Пес носится как угорелый. По лугам по этим. Тут много сусликов, мышей, белок. Он за всеми гоняется. Сейчас только что стадо коров гонял. Они от него улепетывали с такой же скоростью, как олени. Пахнет так хорошо. Все цветет, благоухает. Ягод очень много. Все эти полянки, все-все-все клубники усыпаны. Вот он ни на секунду не останавливается, не присядет, не приляжет, колбасится. Так может 10, 11, 12 часов со мной бежать. Я прохожу 20 километров, а он 120. Бегает, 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 кругами нюхает. Ему в кайф. Как зайчика какого-нибудь унюхает, так начинает его гнать, вопить на всю долину. Честер, на речку пойдем? Пошли на речку сходим. Пойдем. Жалко, камера запахи не передает. Будем спускаться к речке, а то он же пить хочет.